Основные положения нового закона об инвестиционной деятельности в Ингушетии рассмотрели на заседании Инвестиционного совета. В проекте закона прописаны механизмы поддержки бизнеса, повышения инвестиционной привлекательности региона, в том числе налоговые преференции. Будут внесены изменения в предоставлении налоговых льгот организациям, реализующим приоритетные инвестиционные проекты. Свидетельство статуса инвестора будет выдаваться на срок окупаемости инвестпроекта, но не более 8 лет. Также в данном законопроекте предусмотрены пункты, обязывающие инвесторов предоставлять в установленном порядке бухгалтерскую и статистическую отчетность в территориальный орган Федеральная служба государственной статистики по Ингушетии и в уполномоченный орган по инвестиционной деятельности. В ходе совещания были озвучены несколько крупных проектов, которые уже реализованы, в частности Карабулаке. Юнусбек Евкуров дал поручение усовершенствовать систему одного окна. Общая площадь города 84,2 километра и квадратных километра, и численность населения 39 900 человек на 1 января 2018 года. Слайд 5. На данном слайде можно посмотреть, как расписаны трудовые ресурсы города. Дальше слайд 6. Здесь мы наши преимущества конкурентные описали. Это то, что мы промышленный центр республики, выгодное транспортное и географическое положение, современное инвестиционное законодательство и работа с инвесторами по принципу одного окна, развитая инженерная инфраструктура, высокий уровень кадрового потенциала, богатое историко-культурное наследие. 7-й слайд, пожалуйста. Основной стратегической целью развития города Карабулак как самостоятельного многофункционального муниципального образования с устойчивой и сбалансированной экономикой, активным взаимоответственным городским сообществом, комфортной городской средой, обеспечивающей высокий уровень жизни населения и благоприятные условия для общественной и хозяйственной деятельности. В Карабулаке за последние годы построено несколько крупных предприятий. Это завод АТМ, завод «Техстрой» по производству полимерной продукции, ГУП, завод по производству сборного монолитного бетона, ООО «ТИМ», завод по производству сухих строительных смесей. И на завершающем этапе у нас строительство торгового логистического центра. Там, кстати, по этому логистическому центру, который Асканов строит, идет там процесс, нет? Идет, до Нового года обещали, но сейчас уже на следующий год. Хорошо. Идет работа. Это вот следующий участок. Каждый участок он расписан, в каком месте находится. Сейчас проводим кадастровые работы, формируем эти участки. Изучите опыт регионов, как лучше делаете. Просто посмотрите, как лучше делаете. И желательно до 25 декабря мне предложение. Надо изучить практику. Вот тогда, когда вы говорите, там есть сроки законом определенным, потому что это все-таки газ, это свет, там баловаться никто не позволит. Вот эти сроки, которые мы говорим, во-первых, вы посмотрите, когда на форумах в Сочи или где-то заслушивают, там один из вопросов, который заслушивают, сколько суток, месяцев, год там затягивают по подключению. Именно на это заостряют внимание. По подключению бизнеса. И вот здесь надо посмотреть, если у вас написано до 3 месяцев, ваша задача сделать 45 суток, 40 суток, 30 суток, но не 3 месяца. Потому что говорить о том, что у нас до 3 месяцев есть, мы будем делать, это нельзя. Это одно. И второе, мы же говорили по инвестиционной привлекательности. Ключевыми факторами инвестиционной привлекательности стабильность в регионе, нормативно-правовая совершенная база, налоговые льготы и система одного окна, когда любой человек может позвонить, не позвонить, а выйти и посмотреть. Для инвестора вот он отдельный товарищ, газовик, в МРСК отдельный товарищ, в Минэкономике отдельный товарищ, вот агентство инвестиционной привлекательности. Вообще эта тема должна быть так. Человек не должен даже по кругу ходить, он должен прийти в агентство инвестиционной привлекательности, и вы должны все делать. Вот здесь продумайте, как это лучше делать. Давайте до 25-го я отписал, изучите эту тему. Хорошо?